Всем привет! Меня зовут Александр Игоревич, и я занимаюсь развитием молодежной политики на территории Таврического муниципального района. Сегодня хотел рассказать вам про наш интересный проект, который мы реализуем благодаря некоммерческой организации «Энергия молодости», созданной на базе нашего учреждения. Это проект «Креативная студия Камин», в которой мы реализуем 5 основных направлений для развития творческого потенциала в молодом поколении, подрастающем. Хотел бы подробнее вам немножко рассказать про направления и показать их, то, в принципе, чем мы занимаемся. Первое направление – это свободный досуг. Сюда входит развитие интеллекта методом ролевых, интеллектуальных, настольных игр. У нас приличный багаж данных игр. Дети с удовольствием участвуют, играют, развивают, и даже по результатам в конечном итоге они должны будут разработать свою собственную настольную игру. Следующее направление – это чудеса из гипса, когда дети создают фигурки объемные, 3D-модели, машинки, звезды, раковины и так далее, и в своей манере их раскрашивают. И в конечном результате получают отличный сувенир на память и тем самым развивая помимо моторики свое творческое мышление. Следующее направление – это художественное направление «Чудеса на холсте». И там ребята занимаются созданием модульных картин и в том числе занимаются созданием картин по номерам. Это помогает им почувствовать себя более успешным в плане художественного творчества. Следующее направление – это фото и видеомонтаж. Мы их разделяем на два, но тем не менее это одно единое у нас направление. Кому-то больше нравится фотографировать, кому-то снимать, кому-то сниматься самому. Мы решили в этом проекте сделать акцент на это направление и в конечном результате хотим продемонстрировать вам готовый продукт в качестве видеоролика о нашем коворкинге, о нашей креативной студии. Поэтому добро пожаловать, надеюсь, вам у нас понравится. Посмотрите, чем занимаются ребята. Меня зовут Витя, я люблю играть в компьютерные игры, и в рамках этого проекта я играю в настольные игры. Меня зовут Даниил. В рамках этого проекта мне нравится делать фигурки из гипса. Еще люблю смотреть разные фильмы. Мой любимый персонаж из фильмов — это Перси Джексон. Еще люблю смотреть фильм «Шазам», «Человек-паук», «Халк», «Железный человек», «Мстители» и другие. Еще в рамках проекта мне понравилось запускать квадрокоптер. Меня зовут Катя, я люблю заниматься волейболом, снимать видео и фотографировать. В рамках проекта мне нравится раскрашивать гипсовые фигурки. Меня зовут Саша, я люблю рисовать. В рамках проекта мы рисовали картины по номерам. Мне очень понравилось, потому что картины по номерам очень получаются яркие, и можно этими картинами занять время. А еще картины по номерам помогают развивать усидчивость и внимание. Меня зовут Настя, я люблю рисовать, и в рамках проекта мне нравится раскрашивать картинку по номерам и играть в настольные игры. Еще мне очень понравился аэрохоккей.